тут лупашится строечка. Я уже говорил не раз, Варшава не останавливается, строится. Идет стройка, бетономешалочки, там вот цемент заливается. Тут грузины ремонтируют приусы, разные машины. Кроме Toyota, они все делают подряд, но очень долго. Там Lexus он делает, полирует. Ребятишечки, короче, работают. Оп. И тут сразу такой оп-оп-оп-оп-оп. Движушка, там что-то кипиш. Короче, вот так.